Дали нам бэушную ЦПГшку от X250, от такого вот мотоцикла. И мы думаем, что она должна быть хорошая. 18 тысяч проехала, как видим, зазорчик, замок кольца, как у нового кольца. Но мотик не видел эндуро, то есть он чисто по асфальту гонял. 18 тысяч, состояние огонь. Про запчасти. Вот родной поршень, видно, что он бэушный. Вот новый. И здесь видно, они немножко отличаются. Отличается, вот видно, нижняя стеночка тоньше. Ну, визуально, что можно увидеть. Плюс еще померили по диаметру старый, то есть, который стоял родной, по диаметру почти на десятку больше. Плюс еще что? Поршневые пальцы. Вот новый справа, бэушный слева. И если видно, тот, который слева родной, на миллиметр, мерили реально вот миллиметр, на глаз видно, он длиннее и выше. Мы-то еще думаем, блядь, что за хуйня происходит? Меняем ЦПГ в одном мотике, во втором мотике, блядь, появляются новые звуки. Что за хуйня, Леха? Я думаю, что это китайские запчасти, которые, блин, разные все время. Поменяли мы цилиндр, поставили цилиндр, который проехал 18 тысяч, вместе с поршнем, с родным, который тоже проехал 18 тысяч. Спасибо еноту, который нам его предоставил. Так как он был в хорошем состоянии и были выявлены, то есть, что палец короче в новом поршне. То есть предыстория такая: в этом мотике и в других мотиках 250-ках менялся поршень с кольцами, пальцем, таким комплектом, и появлялись новые стуки. Вот тоже в части там писали, что стук такой, что просто пиздец, как будто гайки там рассыпались именно сверху, то ли палец, то ли там уже на все, что хочешь, грешили. Ну, новый поршень. Зазоров в цилиндре в старом нету. Менялся даже комплект ЦПГ и поршень, то есть комплектом менялись, все равно какой-то звук появлялся. Вот. И что... еще грешили на рокера. Меняли распредвал, ничего не менялось. Мотоцикл не дымит, заводится, но стук такой, что на холостом, газуешь еще громче. То есть слушать противно. Вот. То есть вчера поставили этот, сегодня уже цилиндр я поставил, который 18 тысяч проехал, с родной цилиндр с родным поршнем и даже с родными кольцами. И что мы имеем? То есть мотик заводится, посторонних звуков нету. Четенько. То есть, ну, походу, блядь, китайцы пидорасы, раз у них все запчасти, новые запчасти, блядь, другого размера идут. Здесь цилиндр на бэушном, на нем хон даже был, то есть отличное состояние цилиндра. Новый поршень поставили с новыми кольцами и пальцем, опять же. И что по звуку? То есть на холостом, ну, не слышно ничего. Хотя в прошлом варианте на холостом даже, блядь, что-то там стучало. Но зато когда газуешь, вот этот вот звук, он слышен отчетливо. Металлический такой вот звяк какой-то, вот хер пойми, именно сверху он идет. То есть, ну, блядь, такого же быть не должно. Такого же быть не должно. Вот. Нету этого, блядь, звука. Так что китайцам привет. А что сделать с запчастями, я даже тогда и не знаю. Сейчас придется искать, блин, ну, оригинальный поршень, смотреть пальцы эти выковыривать, блядь, что-то старый поршень ставить, кольца новые, не знаю. Какую-то хуйню придется делать.